Ремонтные работы подошли к концу, а значит, радостной новости быть. Новый МРТ-аппарат в Ингушской клинической республиканской больнице уже принимает своих первых пациентов. Правда, пока только в тестовом режиме, но оборудование уже успели оценить. Старый был установлен 12 лет назад. В 2023 году его теплообменник в холодильной установке протекал. Новый МРТ установили в конце декабря 2024 года. А уже в начале 2025-го медики здесь прошли первый инструктаж по изучению аппарата. Преимущество в сравнении с нашим предыдущим аппаратом, то, что тоннель у нас диаметром 70 сантиметров в сравнении с 60 сантиметров. Раньше предыдущий аппарат был. И некоторые пациенты объемные не помещались. И грузоподъемность стола 200 килограмм. Ранее мы выше 110 килограмм не принимали пациентов из-за стола. Это основные преимущества. Также он более модифицированный, современный аппарат, много программ, много преимуществ, и картинка более четкая, то, что мы получаем, пока начали уже работать на нем. Сегодня ИРКБ является одним из главных медучреждений в регионе. Больница оказывает 80% работы скорой неотложной помощи для тяжелых пациентов. Нагрузка большая. МРТ дает возможность врачам увидеть с разных ракурсов структуру органов, ткани посредством влияния магнитного поля. Наличие такого аппарата было крайне необходимо. Вопрос приобретения аппарата МРТ обсуждался на совещании в начале 2024 года главой Республики Ингушетия Махмудом Аликом Махшевичем и директором территориального фонда МС Заитом Магомедом. И на данном совещании было принято решение о том, что будет приобретено данное оборудование. Мы изыскали возможность приобрести данный аппарат. Не скажу, что это было легко, учитывая нынешнюю стоимость подобного рода оборудования. Но все-таки получилось, и руководство республиканской больницы своевременно приобрели, ввели в эксплуатацию, и данный аппарат сейчас уже функционирует, работает. Стоимость нового МРТ-аппарата почти 148 миллионов рублей. Он отличается более широкой функциональностью. Теперь пациентам не придется выезжать из региона. Аппарат будет работать круглосуточно, в связи с чем при необходимости обследование будет проводиться без отлагательств. Согласно при плановом обследовании срок ожидания до 30 дней, но у нас достаточно много экстренных пациентов, и Ингушская республиканская клиническая больница является головным учреждением, и здесь этот аппарат был очень необходим. Плюс мы запланировали на базе этого МРТ-кабинета организовать МРТ-исследования для детей с подседацией. Я думаю, что мы многие вопросы закроем. И надо отметить и выразить нашу благодарность главе республики, правительству, потому что с их поддержкой нам все-таки удалось в такие короткие сроки получить и установить МРТ-аппарат, и финансирование. Нужно также поблагодарить и отметить большую роль в руководстве нашего фонда обязательного медицинского страхования при выделении средств для закупки этого аппарата. Ранее глава Ингушетии также поручил региональному министерству здравоохранения обеспечить своевременный контроль за состоянием медицинского оборудования в лечебных учреждениях республики. Речь в первую очередь идет об аппаратах для диагностики внутренних органов и тканей человека, МРТ, компьютерной томографии и не только. Помимо того, что нам выделили средства для закупки МРТ-аппарата, нам еще дополнительно выделились деньги фондом для закупки большого количества другого оборудования, такого как операционные столы, операционные лампы, видеоэндоскопические стойки, бронхоскопы, факоэмульсификатор, дозаторы, стерилизаторы. В общем, действительно, в этом году, в конце того года, все оборудование пришло, введено в эксплуатацию. Повышение качества медицинских услуг, доведение их до современных стандартов – ключевая задача, стоящая перед региональной системой здравоохранения. Хава Гагиева, Султан Мугушков, Магаз 24.